машинку продаете еще. Мазда за 340. Я подъехал прямо. Че кто уже занял-то это? Наши 20. Че спишь-то просто? Я спейси. Купил, продал, салам закинул на группы. Ушла с это, если не перешкурили купы. Че там по варикам, ты говори сразу краями. Смотри пороги, брат, пока я толщик расчехляю. Пробей по боту, там походу расчетов на 2. Да запомни, так главное, что не тотал. Кузов там-сям, в сервисе спиздили коты. В багажнике вода, так по факту